Как моются на подводной лодке? Для поддержания гигиены на всех подводных лодках, даже самых маленьких, предусмотрены душевые. Для купания используется забортная вода. Она проходит минимальную очистку, но остается соленой. Температура от 30 до 40, но после купания морякам приходится удалять соль с тела. А вот для питания и для питья также используется забортная вода, но она уже проходит основательную очистку и опресняется. Кстати, из морской воды вырабатывают и кислород, которым дышат моряки.